Вот мы видим то, что происходит. Мы видим здесь трубу для отвода газов. Мы видим то отверстие, которое есть причина того, что мы сюда залезли. Вот видим, да? Отсюда все обуглено. Отсюда ничего нет. Точно. Температура была здесь. А так как к температуре дальше некуда переходить, все деревянное становится золой. Сейчас будем переделывать.